Полейте лук молоком, и вам больше не придется ездить в поликлинику. Сочетание молока и лука использовали испокон веков. Возьмите луковицу и нарежьте ее кусочками, полукольцами, как вам будет удобно. Высыпаем наш лук в емкость. Наливаем 250-300 мл молока, чтобы полностью покрыть лук. Ставим на огонь и доводим до кипения. Наша смесь закипела. Оставляем настояться на 2 часа. Когда молоко немного остынет, переливаем его в чашку. Для усиления эффекта добавляем ложку натурального меда. От такого напитка не откажутся ни взрослые, ни дети. Этот напиток помогает при любом кашле и выводит мокроту. Это просто идеальное отхаркивающее средство. Попробуйте и будьте здоровы!